Абсолютно кожній жінці живеться неспокійно. Якщо волосся кучеряве, то його необхідно розпрямити. Якщо ж пряме, то завити. Якщо довге, то підстригти, а коротке, обов'язково відростити. Причому останнє ми хочемо, щоб відбулося ну, просто дуже-дуже швидко. Наприклад, пішла у літню відпустку, а повернулася уже з розкішною косою. В інтернеті нині просто безліч експрес-методів, які дозволяють відростити косу навіть за місяць, аж на 10 сантиметрів, наскільки. Вони ефективні, звичайно, це сумнів така інформація. Але до нашої студії я сьогодні запросила експерта з краси Інну Кальниченку, майстра макіяжу і зачіски, стиліста, яка, в принципі, безліч цих експериментів, які в інтернеті перепробувала на собі, знає, які з них найефективніші, найдієвіші, найпростіші. Ін, доброго тобі ранку. Доброе утро, Олечка, доброе утро, уважаемые телезрители. телезрителі. Да, действительно, ця тема зараз достаточно актуальна. Тема отристіть волос. и как сделать да побыстрее, да при этом, чтобы они были а, напитаны, смотрелись очень живенько, а, и результат, чтобы не заставил себя ждать. И ну если мы говорим про те факторы, которые влияют на рис волос, то что бы ты вообще отметила? Что же влияет на здоровье наших волос? В первую очередь это, конечно же, экологическая ситуация, потому что от нее, как мы знаем, зависит сейчас очень много. Здоровое питание, правильное питание, витамины, конечно, правильно подобранный уход и, соответственно, хороший гормональный фон. Все это является хорошими предпосылками, правильными предпосылками и к нашему активному росту волос. Ну, як відомо, без, без труда біструдані вилові ці ринки з труда. Звичайно, нам все ж таки зусильно доведеться прикладати, якщо нам хочеться отримати розкішне волосся. То ми з Іною цього літа домовилися, що будемо займатися своїм волоссям і будемо його покращувати, хочемо його здоровити. Ось, відповідно, і народилася така тема. Але ми прекрасно розуміємо, що всі жінки ліниві, та й ми з тобою, звичайно, хочеться, да. щоб було швидко, але якомога простіше і, звичайно, якомога дешевше. Шевше, Тож ми сьогодні говоримо про ті методи, які, в принципі, доступні кожній дівчині. І про що хотілося б тебя тебе запитати, це най спосіб способ волосся волосы – это использование рыбьих и uh, Да, действительно, репейное масло является самым, uh, самым распространенным среди масел, которые uh, стимулируют активный рост волос. Да, это то масло, о котором uh, знают все и пробовала его, uh, наверное, каждая вторая женщина для укрепления роста своих волос. Uh, репейное масло оно укрепляет, uh, укрепляет, стимулирует кровообращение, предотвращает посеченные кончики, uh, увлажняет uh, если волосы у нас сухие, да, в корнях, оно как бы увлажняет. Также помимо репейного масла существуют Большое разнообразие других масел, конопляное, перстиковое, масло органи, куча всего другого интересного, как бы все, в принципе, масла они взаимозаменимы. Они несут одну и ту же функцию, все они укрепляют, все они напитывают, все они увлажняют. Какое именно масло подойдет вам, здесь, конечно, нужно пробовать, здесь нужно смотреть, потому что у кого-то может быть аллергия, у кого-то может появиться перхоть после определенного масла, да, у кого-то кожа может быть пересушена. К примеру, э к примеру, маслами можно пользоваться приблизительно где-то, наверное, раз-полторы недели, да, если у вас mm -hmm. если у вас голова сама по себе волосяной покров жирный, да, идет. Если как бы кожа сухая у корня, тогда в принципе можно пользоваться два раза в неделю. Здесь как бы тоже переусердствовать нельзя, потому что использование масел тоже нужно как бы делать с умом, нужно правильно их использовать. Если поставили перед собой задачу два месяца отрастить 10 сантиметров, но ну, говорю вам сразу, такое наверное в принципе нереально, разве что только трессы э, либо искусственные волосы, да, э, будут у нас на голове. Но ну, а, как бы в принципе, если мы будем говорить о достаточно бюджетных средствах, которые очень актуальны среди э, населения то, конечно, это же будут масла, это будут раз, разные масочки, которые приготовите, вы сами сделаете своими ручками, да? это могут быть разные травяные сборы, но относительно трав, как бы здесь тоже надо быть осторожным, потому что травы пересушивают кожу, вызывают перхоть, могут вызвать аллергическую реакцию, то есть здесь надо подбирать сугубо индивидуально. Что еще хотелось бы сказать по поводу масел? Вот как их использовать, да? Говорят, что они стимулируют рост волос, улучшают кровообращение, да, за счет этого, за счет этого у нас волосы растут быстрее и увеличивается их количество. Непонятно а по часам, можно как бы в принципе и так сказать. значит, что нужно сделать? Первое, какую цель определить для себя, какую цель вы преследуете. Если вы преследуете цель просто укрепить либо либо отрастить, тогда нужно просто втирать кончиками пальчиков в корни. Mm -hmm. Какое масло выбираете сами? Хотите хотите репейное, хотите масло органи? Кстати, масло органи, оно еще называется золотым эликсиром, потому что его плоды собираются раз в два года. Оно очень эффективное, содержит очень много полезных веществ в своем составе, да? добавляется практически в каждый, в каждый шампунь, в каждый бальзам девчата трава а, да себя. кстати кстати его также можно использовать 50 на 50 с лосьоном либо с тоником вместо крема но не переусердствовать а Неделю... Маш, да вроде? да если как бы кожа комбинированная, где-то есть сухие участки то в принципе оно увлажнит ну кожа более эластичная становится проверяла на себе сегодня только о тех методах которые проверяла лично на себе которые работают вот по поводу корней Укрепление а, наших волос, а, втирание в корни. Если у нас цель а, предотвратить сечение кончиков, а, тогда, естественно, мы берем обычный гребешок, да, к примеру, а, масло на него и прочесываем. А, завернули в полиэтиленовый пакет, сверху полотенце и ходим как минимум полчаса. Если а, позволяет время а, утром вымыть голову, тогда, в принципе, это можно сделать на ночь. Тогда будет оно еще более эффективное. Масла придадут блеск, а, напитают увлажнят волосы и плюс ко всему еще про стимулирует кровообращение, если вы непосредственно уже стерли корни изначально. А, значит, с этим переусердствовать тоже не надо. Волосам всегда нужно давать отдых. Вот, например, два месяца, два месяца перед мытьем головы втираете масла, но старайтесь так, чтобы они были разные одну неделю, да, если как бы у вас э, нормальные, э, нормальные или сухие волосы, да, не жирные, одну неделю, к примеру, два раза для мытья головы мы там э, перед мытьем головы используем масло органи, следующая неделя это будет э, репейное масло, а затем это будет персиковое либо миндальное, то есть их нужно э, менять. Почему? Потому что волосы привыкают э, и э, потом как бы вызывают уже зависимость, то есть конкретно без этого масла, да и, да и в принципе без масла в целом, они потом становятся ленивые, атрофируются и перестают нормально расти Все сами. Все-таки нужно стимулировать, основную работу они должны сами выполнять. Да, основную работу они должны выполнять сами ну, я предлагаю два месяца, два месяца втирать, оздоравливать, дать месяц перерыва. Два месяца втирать, оздоравливать, два месяца перерыва. Ну, ну вот ну так, 3-4 курса, я думаю, чем можно навить больше. Э, сколько? 3-4 курса. 3-4 курса, да. Я думаю, что за полгода результат уже будет налицо, то есть однозначно, если у вас корни отрастают приблизительно на 1 сантиметр в месяц, а, то после масел, после активной такой терапии, да, двухмесячной, к примеру, они будут вырастать на полтора-два. Mm -hmm. Ну, помимо этого, помимо масел, как бы есть еще а, другие способы. Всем известная горчица. А, горчица тоже а, стимулирует рост волос, но а, здесь с этими масками, горчичными, нужно быть достаточно осторожным. Почему? Потому что если у человека повышенное артериальное давление Здесь горчицу использовать нельзя, потому что давление повысит еще больше. Беременных женщин может подняться температура. Плюс горчичные маски нужно использовать правильно. Если вы первый раз хотите попробовать горчичную маску, попробуйте ее буквально на минут 15, не надо дольше, потому что она будет вызывать жжение, чтобы вам не дало ожог. Точно так же сделали маску, втерли в корни. Либо кончиками пальчиков, либо сделали это специальной щеточкой, а, полиэтиленовый пакет и полотенце. То есть это будет греть и это будет усиливать эффект. Сколько долго не надо терпить? Дол первый раз долго не надо: минут 15, ну, максимум 20, э ну, этого будет достаточно. Я опять 10 же, не знаю опять что же относительно, э относительно горчицы. Она пересушивает кожу, поэтому, если у вас и так. Э сухие волосы у корней тогда э, не нужно как бы делать этого часто вот раз в полтора раз в полторы полторы Надыхни. недели да где-то так э, э, будет достаточно если жирные волосы тогда можете где-то два раза в неделю это делать ну как бы в принципе точно так же, э, повтирали около двух месяцев отдохнули месяц цвет <laughs> почила курс два месяца потом месяц новый цвет да ну что ж, у нас сегодня есть все ингредиенты для того, чтобы сделать маску с горчицы. Расскажи нам, что нам требуется. Это горчичная маска. Как бы испробовала ее не один раз сама на своем опыте. Действительно стимулирует рост волос. Значит, что мы для нее берем? Мы берем горчичный порошок. Значит, будет все в соответствии один к одному. То есть один яичный желток, да, желток нам придает блеск. Не забываем об этом. Масло. В данном случае я возьму репейное масло. Либо это можно заменить на чайную ложку, например, какого-то миндального, персикового, масла органии, конопляного. То есть не принципиально важно. Яичный желток вдеваем сюда и также добавляем одну столовую ложку какого-то бальзама. Самого обычного, который есть в магазине, для чего? -то. Почему мы это делаем? Потому что горчица она пересушивает, а бальзам будет увлажнять. Компенсация. Да, это будет компенсация. Можно, конечно, добавлять, можно, конечно, добавлять водичку. Вот, но лучше, конечно, сделать это с бальзамом, потому что волосы будут помягче, это будет не будет так. А боксер, так? Печь будет. Петь будет, несмотря ни на что. Значит, ну что ж, пока ты говоришь, я займусь этим, чем делю любое масло, жел... когда мы желудочек. добавляем его либо в какую-то маску, либо перед втиранием в корни, его нужно сначала разогреть на водяной бане, то есть оно не должно быть горячее, если мы его просто разогреем до состояния кипятка, то есть понятное дело, что начнут идти разные реакции, масло начнет излучать токсины, и это уже, будет, это уже не есть полезно. В горчицу мы добавляем один яичный желток. Ну, э, к сожалению, сейчас не можем разогреть на водяной бане э, масло, но. Э, мы а просто, мы покажем. Да, мы покажем. Мы просто добавим. И затем бальзам. Угу. И бальзам. Как бы все. Перемешали, втерли в корни. А бальзаму треба побольше, чем все одно сколько? Все в соотношении один к одному. То есть единственное, что масло может быть меньше, потому что оно жирновато. Все, размешали и втираем в корни. По проборам. Угу. То есть видишь, консистенция достаточно такая жидковатая. Ну и еще мне трошки хотелось бы, у нас час уже практически не осталось, буквально пару слов про экспресс-методы отрастить волосы, порады для очень ленивых девчат, чи є в аптеках у нас такие ампулы, которые можно придбати и, не делать вот эти Есть, я сейчас скажу. Тортуры. Есть средства для ленивых, есть бюджетные средства, можно их купить в аптеке. Самая незаменимая ⁇ это никотиновая кислота. Покупайте никотиновую кислоту в ампулах себе на курс в 30 дней, кому одной ампулы хватает, кому... На двух... на на один день. Втирайте в корни, втирайте по проборам, неважно, грязные волосы, чистые волосы, влажные волосы, утром, вечером, они не дают жирности, то есть здесь абсолютно неважно. Просто втирайте каждый день, за счет этого вы делаете себе массаж головы, и это тоже как бы в принципе стимулирует кровообращение. Месяц никотиновая кислота, затем в аптеке покупаем витамины B2, B6, B12 и чередуем их. І напітуємо следующий місяць волосся вітамінами. Місяць відпочиваємо і затям заново. Угу. Ну що ж, я тобі дякую за такі чудові поради. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що в студії з нами сьогодні була експерт краси, стиліст, майстер макіяжу і зачіски Інна Кальниченко, яка, до речі, сьогодні мій образ для програми теж робила вона.